Мы тут в компостной куче полезные ископаемые добываем. Рой интенсивнее давай. Может, найдешь золото. Как сейчас разбогатеем. Давай, копай. Все? Не хочешь, да? Фу, нельзя есть ничего. Ой, наша кошечка. Это наша кошечка. Так, нельзя за кошкой носиться. Видишь, она на тебя даже на дуб залезла. Прекрасно. Фрось, ты там что задумала? Я как тебя оттуда снимать потом буду? Ой, кто там, дятел? А ты спятил. Куда он делся? Нету дятела. Все, угомонись, поскакушка. Новости животного мира. Вот эта барышня у нас скатилась. Я так понимаю, котят нету. Потому что она тут 2 дня уже тусит. Это ее клон мелкий. А вот это что-то заболела сама умняшечка. Кошечка мать. Кошка-мать мы ее зовем. Зовут ее Танька вообще-то. Этих не знаю. Подпольная кличка. Только Тапка. Пугля. Потому что пугливая. Да, Тап. Как-то бы успеть их стерилизовать. Потому что 4-я их подруженция загуляла сегодня явно. Буквально 1 день тепла, и вот все уже цветет терновник. Конечно, красивый, когда цветет. Но это несколько дней и все. А деревья как, я не знаю, как парей наступают. Фиг выпилишь потом. Токуха, рассказывай всю правду. Мне тут подгончик вчера сделали. Прекрасно, когда люди знают, что выкидывать не надо. Надо нести в нужное место. Все переплавили бы на железяки. Еще вопрос, на какие железяки. Тут такой тюк человека убить можно. Вот у меня тут и растюшки растут. Ведь это не удивительно. Это я уже живые посадила. Ой, это шерстень или шмель. А вот тут так гладиолусы всходят. Это меня удивляет. Не все, правда, взошли. Но то, что взошло, уже радостно. Да, Коха, пошли завтракать. Так, не гонять кошку. Получишь сейчас. Тут, когда по утрам гуляешь, когда все цветет. Я, конечно, в этом году только гуляю. Потому что раньше у меня не было такой гуляльной собаки. Но все равно выходила утром. Такая тут красота. Жалко, что это очень коротко все бывает. Короткий период времени. Но сейчас это цветет, буду большую часть убирать здесь терновника. И спилю черемуху. Оставлю куст вот куст кустом. Оставлю, остальное уберу вверх. Ну и тут надо закрывать все будет чем-то, чтобы на следующий год цветник разработать. Потому что трава по колено. И ветка уже по колено. И кошку вылечили. Больше не чихает. Уколы ей делать было убийство какое-то. Для себя, для своих рук. Глаза. Теперь не как у терминатора. Хотя у нее периодически воспаляются, независимо от того, болеет она или нет. Ну, я не ветеринар. Я лечу как могу.
Мне сказали, мажьте тетрациклином. Мы мажем. Сейчас еще подкормим это животное чутка. У нее шерсть такая длинная. Ой, ой, какая. Сейчас все склочилось. Она вылизывается усиленно. Нельзя. Будет очень красиво. У нас ушки. Танька, покажи свои уши. Ухи покажи, которые были лысые. Так, все. Меня тут оккупировал. Кусачая. Ну, посмотрите, что делает она. Посмотрите, что она делает. Смотрите, что она делает. Сейчас пойдешь сама себя выгуливать. Света, нельзя. Нельзя. Вот мы когда с Танюхой познакомились, у нее абсолютно лысые уши были. Ветеринары сказали капать в уши от клеща. Уши стали зарастать. Слушайте ветеринаров. Кошка будет хорошая. Хорошая будет кошка скоро. Вот на каждом участке шкуры у нее клок. Тут не выстрижешь. Ее надо на лысо подстригать, если выстригать. Она сама умница. Вылизывает все. Вычесывает. Хорошая. Танюха хорошая. Да, Танюш? Ну, какая красотка. Бобер, вкусное дерево. А, бобер, дерево вкусное? Нормально все? Еще у меня тут вон какова красота растет. Это спирея будет. Ну, если выживет и переживет зиму. Так-то вроде настарается. Он цветет даже. Уходи, прятки, уходи. Ничего не успеваю с этим животным миром. Сегодня еще непонятно, почему сломалась раковина. Точнее, слив отломился. Нельзя. Слив отломился прям. Сломался пластик. Крепкий, советский. Еще. Он, наверное, старше меня, этот слив был. И непонятно, почему сломался. Вот так бывает. Это, вылезай, пошли. Пойдем домой. Вон там, видите, дерево цветет. Вот. Это вишня, которую я адски обрезала весной. И думала, что она вообще уже все не перенесет мои обрезки. Она старается. Молодец. Если еще ягоды будут, то я вообще мастер-обрезастер тогда. Сейчас еще свой цветник вам покажу. Животное только дерево доест. Собака, конечно, утром не дала мне показать. Такие вот огромные пионы уже выросли. Прям я надеюсь, что он уже вырастет. И будет расти. Вот этот. Вон тот. Тут лилечки всходят. Вот. Правда, их, конечно, было намного больше. Должно было всходить. Ну, хотя бы. Этот пиончик маленький, но я надеюсь, тоже выживет. Тут тоже лилечка. Тут должно быть 6, но я вот вижу 3. По крайней мере, пока... А, нет, вот. Ой, показываю. Вот 1, 2, 3, 4, 5, 6. Обалдеть, они все выросли. Ну ладно, будем дальше смотреть, что будет. Там тоже по той стороне должно быть 6. Дождик идет. Надо мне бежать домой, но я не могу уйти домой и не показать вам свой лук. Вы посмотрите, настоящий лук из вот таких вот из такого севка. Конечно, грядка заросла сорняками, но это целина была. Я надеюсь с ними бороться. Красный лук. Но еще главный прикол-то даже не в этом. Главный прикол вот.
Я сегодня заметила картошину. Картошину уже вообще лет 12 не сажала. В смысле картошку. И сегодня заметила, что тут картошина взошла. Радостно так мне. А была петрушка, похоже, здесь. Нет, тут не должно было быть петрушки. Тут вообще целинная грядка была. Да, Таня? Целинная ведь тут грядка была. Нет, это не петрушка. Это какой-то сорняк, наверное. Ну, вот такой огородник. Ладно, лиха беда начала. Кошки, пойдемте домой. Вот сейчас промокнете все со мной. А, забыла попрощаться. Хочу все про вязание показать. Что там я навязала, что навышивала. У меня такие руки, что можно показывать только огород. Пока. Да, пока. Пока. В смысле, до свидания.